дорогие ребята! Сейчас мы находимся у Москвы-реки. Посмотрите, какой ветер сильный. У меня в руках кораблик. И сейчас мы проведем опыт, поплывет кораблик или нет. Ставим его на воду. Что происходит с корабликом? Кораблик наш поплыл. А почему он поплыл? Как вы думаете, ребята? Потому что дует ветер. Вот сегодня мы с вами про ветер и поговорим. Сейчас давайте еще один запустим. Ветер по небу гуляет и кораблик подгоняет. Ветер. Иногда мы выходим на улицу, чтобы насладиться спокойной и ясной погодой. Однако мы не успели пройти и нескольких шагов, как вдруг поднимается ветер. Хотя мы и не видим его, но зато прекрасно чувствуем на руках и на лице, не имея ни малейшего представления, откуда он взялся. Что же такое ветер? Ветер – это передвижение воздушных масс над землей. Что заставляет воздух перемещаться? Ответ на этот вопрос всегда один и тот же – изменение температуры. При нагревании воздух расширяется, становится легче и поднимается вверх. На его место устремляется поток более тяжелого, холодного воздуха. Это и есть ветер. Нет конкретного места рождения ветра, он может появиться где угодно. Существует два типа ветров. Местные ветра и ветра, которые относятся к общемировой системе ветров. Общемировая система ветров начинается от экватора, где солнце греет наиболее сильно. Там теплый воздух, поднимаясь на большие высоты, выталкивается в направлении к северному и южному полюсам. Пройдя примерно треть пути от экватора до полюса, он остывает и начинает вновь опускаться к поверхности Земли. Часть воздушных масс продолжает движение к полюсам, а остальные возвращаются к экватору. Те ветра, которые, как правило, дуют в данном регионе в одном и том же направлении круглый год, называются превалирующими. Однако нередко в том и другом месте ветер дует совершенно в другую сторону. Это вызывается вмешательством местных ветров. Местные ветры поднимаются в результате прихода холодных масс воздуха с высоким давлением или теплых масс с низким. Как правило, это длится несколько часов или дней, после чего начинает дуть превалирующие ветры, то есть ветры в одном направлении. Другой причиной местных ветров является суточный перепад температур. Особенно это хорошо заметно на морском берегу. Днем холодный воздух со стороны моря перемещается в сторону суши, а ночью все происходит наоборот. Ветер характеризуется скоростью и направлением. Ветер при скорости от 5,5 до 7,9 метров в секунду – это умеренный ветер. А ветер со скоростью от 9,8 до 13,8 метров в секунду – это уже сильный ветер. А вот ветер со скоростью от 20,8
до 24,4 метров в секунду, и это уже шторм. А свыше 32,7 метров в секунду это уже ураган. Резкое кратковременное усиление ветра до 20 метров в секунду называется шквалом. У земной поверхности иногда наблюдается полное безветрие. Это штиль. Почему же дует ветер в разные стороны? Давайте порассуждаем, хорошо ли ветер или плохо. И почему? Почему дует ветер? Это хорошо? А потому что летом в жару, когда дует ветер, не так жарко, потому что ветер надувает паруса, и корабли могут плыть по воде, потому что ветер разносит семена растений. С помощью ветра можно летать на воздушном шаре, запускать воздушных змеев. Ветер помогает работать ветряным мельницам и ветрякам. Почему ветер – это плохо? Если холодной зимой дует ветер, то холодно и замерзаешь. На море в сильный ветер бывает шторм, и корабли могут утонуть. Сильная буря может разрушить дома и вырвать с корнем деревья. Ветер разносит семена не только полезных растений, но и сорняков. Вот и получается, что ветер – это и хорошо, и в то же время ветер – это плохо. Но все в зависимости, какой это ветер – сильный или слабый.